Оля. Рома. Роман, точно? Да. Бо мужчине от кого костюм, мое будет хоть какие-то романисимо, или что-то такое. Да, Рома и будет очень хорошо. Рома. Это образ Элвиса Пресли. Вы давно в этом образе? Ну, можно сказать, так лет с 20. В армии за вот такое выступление. Понравился командиру части. Получение трех

это хобби, можно сказать. Основная работа – это охрана. Очень хочется, чтобы хобби все-таки стало основной работой, потому что талант нужно продвигать. Элвиса спевать складно. А, да. Вы не боитесь нарваться? Ну, если нарвусь, ну что делать? Так, это мое кредо, поэтому назад и в сторону шагов Нарваться, Да. Только вперед. Пускай люди видят, Що в, в Україні є сіла у вас свой. Почему ні? Оооо, Ромчик наш де. Дивіться, як він іде. Так і звичайно. Це Тримаємось. Аня, что происходит? Я не знаю. Что такое Он

матч. Да, ну, молодец. Молодец. Мне понравилось. Вау! Wow. Ничего себе! А мне не понравилось, потому что они мали повернутися. Поехали в таком матче, мы были в Лавдыш. Это можно на украинский языке, так что я понимаю. Спасибо большое. Велике well, дякую! Як вас звати? Мене зовут Роман. Роман. Зовні інтонації дуже подібні. А от, от того вогню, який не можна пояснити словами, я не відчув. Але тепер я вам скажу за що я вам дякую за те, що у вас дуже класна енергетика. Дякую Спасибо Спасибо. вам. Если бы вы были героем мюзикла, то, или у вас другого плана выступления? Элвис — это образ, который где-то лет 20, наверное, я вас изображаю. Да, Элвис, образ, жив. Элвис жив. Элвис жив. Вы видели, какая реакция у зрителей была? Вы вышли только, еще не запели, а уже зал стоял на ушах. Вы видели это? Наверное, из-за костюма. Я вам могу сказать за костюмом в том числе, потому что за такой ремень Филипп Киркоров очень много отдал бы. Я вам поверьте мне. Это подарок, я не могу дарить, не дарится. Ну да, Роман. Ну, хорошо, я думаю, ну... э, э, же кажется, что через костюм. Я думаю, что, чтобы вы сняли костюм, то было то с было бы пшабь больше. больше. Пойдем <плодисменты> <плодисменты> матч. Ну, в любом случае вы подняли нам настроение и, правда, спасибо огромное. Можно пожать вам руки, а кому-то и поцеловать? Если можно. Ну конечно, мне почему руку познаю? нельзя. А, мне руку. Спасибо, спасибо, я говорю. Спасибо. Спасибо, спасибо. спасибо вам. Давай, молодец, молодец. Удачи. Он даже ходит так немножко. Да. Не, ну реально Она все проснулись сзади. Не может быть и из образа, понимаешь, немножко. Проснулись. Да. Он даже вот так вот ходит. Не в то шоу попал, Не в то шоу, не в то шоу. Не в то шоу. Да, шоу другой просто немножко, мы-то не видим этого всего, красок вот этого. Ромтик! Ромтик! Молодец! Ну, поднял настроение тоже хорошо, правильно? Вот, хотим, чтобы вы подивилися на, на Украину, в очи Украины. Мы вас полюбили. Вы знаете, там тренером не подошло, а нас все влаштувало. Нет, так тренером тоже подошло. Наступной неділі. нам будет чем вас дивовать. Everybody, everybody. Никто до вас этого точно не делал. У меня же, знаешь, меня в креслах довыло. По нотам и по энергетике вы меня абсолютно зашли Вы просто покорили меня. Вид знания. Я вас обожаю. Спасибо. Вас. Вас. Очень люблю. обязательно дружите У него девушка уже есть, поэтому... поэтому ему нужен мальчик. Мы хотим тебя. Участник, який и без нот. Аж страшно. Кто и как? Змусить наставників картати себе до віку. Ідіот, ідіот, ідіот. Я собі не прощу тебе та Це голос країни перезавантаження. Наберіться терпіння. Чекати лишилося тиждень. Розверніся, брат.